Бог на землю послал. Как пойдешь ты через ельник, он с улыбкой сказал: елку срубишь, и малютки самые добрые на земле, самые ласковые и чуткие. Дай, как память обо мне. И смутился ангел кошка: но кому же мне отдать? Как понять, на ком из деток будет Божья благодать? Сам видишь, Бог ответил, и небесный гость пошел. Месяц стал уж, путь Бог светил, и в огромный город вел. Всюду праздничные речи, всюду счастье деток ждет. Скинув елочку на плечи, ангел с радостью идет. Загляните в окна сами, там большое торжество. Елки светятся огнями, как бывает в Рождество. И из дома в дом поспешно ангел стал переходить, чтоб понять, кому он должен елку Божью подарить. И прекрасных, и послушных много видел он детей. Все, увидев Божью елку, все забыв, тянулись к ней. Кто кричит: я елки стою, кто корит его за то: не сравнишься ты со мною, я добрее твоего. Нет, я елочки достойна и достойнее других. Ангел слушает спокойно, озираясь с грустью их. Все кичатся друг на друга, каждый хвалит сам себя, на соперника с испугом или завистью глядя. И на улице понурясь, ангел вышел. Боже мой, научи, кому бы мог я дар отдать бесценный твой? И на улице встречает ангел крошку. Он стоит, елку Божью озирает, и восторгом взор горит. Елка, елочка, в ладоши он захлопал. Жаль, что я этой елки недостоин, она не для меня. Но снеси ее сестренке, что лежит у нас больна. Сделай ей такую радость, стоит елочке она. Пусть не плачется напрасно, мальчик ангелу шепнул. И с улыбкой ангел ясный крошке елку притянул. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались, и, сверкая изумрудом, ветви елочки впились. Елка искрится и блещет, ей небесный символ дал, и восторженно трепещет удивленный мальчуган. И любовь узнав такую, ангел, тронутый до слез, Богу весточку благую, как бесценный дар принес.